Отец. Ну ты видел? Видел? Отец подумал. Ребята, всем привет! В общем, такой вот звук слышали, да? То есть началось все с того, что при торможении, в движении, вот иногда было поскрипывание. То есть тормоз чуть-чуть нажимаешь, скрипит, отпускаешь, педаль тоже поскрипывает. Вот. И когда на неровностях я ехал, машина качается, ну, где-нибудь там за городом, по плохим дорогам, там разворачивайся, она качается. Вот, и также происходил этот скрип, который уже не зависел от педали тормоза. Я почему-то подумал изначально, что это дело с сайлентблоками. Поднял машину, посмотрел, и действительно были изношены сайлентблоки. По-моему, передние сайлентблоки, да, были изношены. Я их заменил. И получилось так, что буквально там пару дней ничего не происходило. Потом опять тот же самый скрип. Вот, думаю, наверное, задние сайлентблоки нужно менять. Ну, продиагностировал, смотрю, вроде они как ничего, но это визуально так казалось ничего. А внутри, возможно, были сильно изношены. Вот, пока покупаю сайлентблоки, заказываю, меняю. И все то же самое происходит. День катаюсь, все отлично, все здорово, а потом опять скрип начинается. Вот, и уже думаю, ну, прям уже мысли, не знаю, разные посещают. А у меня еще амортик один потек. Думаю, ну, мало ли, вдруг там амортизаторы. Самое интересное, что это реагировало не только на педаль тормоза, а когда там машина покачивается, говорю, как неровности переезжаешь, скрип происходит. Вот, думаю, надо амортики заменить. Ну, тем более один потек, купил, поставил. Опять день катает, все отлично, потом опять скрип происходит. Вот, и то есть я был уже в полном замешательстве. Ну, а заранее скажу, тормозные диски и колодки у меня были, ну, скажем, сильно изношенные, но у колодок был, наверное, еще запас процентов, может быть, 20. То есть они не скребли, ничего такого. То есть, ну, нормально еще было. Приходит время, думаю, ну, уже точно, скорее всего, это дело в колодках. И колодки или диски, возможно, там поршень сильно вылез, и из-за этого какой-то скрип происходит. Вот, ну, естественно, заранее до этого я разбирал скобу саму, направляющий, там протирал, перемазывал их смазкой, и точно так же один день катает, все отлично, дальше вот опять начинает скрипеть. Ну, в общем, меняю я тормоза, и вместе с тормозами покупаю новый комплект направляющих, Френкет называется. Заменил, день катает, все отлично, и на следующий день происходит такой скрип, то есть было очень некомфортно ехать, все оборачивались и на меня смотрели в пробке, прям вообще невозможно было передвигаться. Вот этот скрип, который я в начале видео показывал, вот он происходил уже всегда, когда ты едешь в пробке. И получалось так, что ты он начал более такой, знаете, реагировать сильно на педаль тормоза. Нажимаешь чуть-чуть, и можно чуть-чуть нажать, и этот скрип будет длиться там, не знаю, вот пока ты держишь с определенным усилием, он будет все скрипеть и скрипеть. Вот, нажимаешь сильнее, он пропадает, отпускаешь, опять скрипит и как будто отпускает со временем. Вот, сейчас покажу, вот как в дороге даже я вот уже на новых тормозах, все новое, вот, ну, там не очень хорошо слышно, но прислушайтесь, поймете. Это такой вот скрип, как на тормоза нажимаешь. Ну, если резко нажать, то есть звука не будет, когда по чуть-чуть. Вот, и уже не знаю, то есть я был в полной панике, думал, наверное, что-то с самим суппортом. Приезжаю в гараж, вот, просто на следующий день на работу, нужно, чтобы машина была исправна, очень сильно скрипит. Разбираю суппорт полностью, а в прошлом году я суппорта также перебирал. Вот, перебирал, вот, и там все сделал, все было здорово. Вот, сейчас разбираю, все отлично, нет никаких нареканий, все здорово, смазка есть, ничего не рассыпалось, выработки нету, износа нету, все нормально. Вот. И вот, собственно, перебрал, все отлично. На следующий день, то есть еду, все опять здорово, там весь город проехал с пробками, час, все нормально. Обратно еду, опять то же самое, все так скрипит и на неровностях стучит. Вот сейчас я вам покажу. Вот сама скоба, видите, да, вот. И я подумал, что я возьму сейчас трос, подтяну, и у меня все пройдет. Вот.
я действительно трос подтянул, но это было в дороге. Залез под машину, подтянул, ну немного я перетянул, звук пропал, то есть стало все отлично. Но я почувствовал, что он перетянутый. Взял, ослабил немного, опять начало скрипеть. Скрипит, я подтянул, опять скрипит. Потом еще раз подтянул, опять скрипит. Ну и в общем, я подумал, что, наверное, это дело в самих направляющих в скобе. Разбираю скобу, замеряю штангелем-циркулем. Ну, сейчас вам покажу. Замеряю штангелем-циркулем расстояние. Там, я так понимаю, должна быть десяточка. У меня, по-моему, 10,2. То есть выработка. А направляющие, которые я новые купил, там, по-моему, 9,8 направляющие. То есть 9,8, а у меня 10,2. И получается, за счет этого сильный скрип. Вот, я беру, ставлю старый направляющий, а старый направляющий у меня десятка. Ну, сейчас я вам все покажу. Ставлю десятку, и у меня скрип становится... То есть нету такого, как был до этого. Он есть, но периодически на неровностях только проявляется. Но я так понимаю, что, скорее всего, дело именно в этих... то есть связаны направляющие и скоба. В скобе сильная выработка. То есть принимая решение купить новую скобу. Скобу купил непопулярного производителя, то есть не оригинальную, а BSG, или да, BSG, по-моему, называется. Это оригинально стоит 6000 рублей, посмотрел скоба, а эту купил за 1500 рублей. Там все в комплекте, направляющие и манжеты, пыльнички. Вот, я думаю, перед тем, как покупать, возьму, замерю штангель-циркулем. Если все размеры совпадают, ну, допустим, если внутри десятка, там, вставляю палец, если все четко ходит, значит, я покупаю. Вот, обычно запчасти такие дешевые не покупаю, ну, таких производителей. Но я подумал, что как можно испортить кусок железа. Вот, поэтому, собственно, я купил, и сейчас вам все покажу. Так, ну, вот, собственно, вот этот BSG. Ну, я знаю, что это очень плохие детали, но почему-то я подумал, что как железо можно испортить. Вот я заплатил 1540 рублей. Номер детали оставлю в описании. Вот магазин. Как он называется? Smart Par. Вот, Санкт-Петербург, Насавова 53. Ну и, собственно, смотрите, что входит в комплект. Входит скоба в комплект. Входят две новых направляющие. Вот. Ну, соответственно, болты, манжеты, вот, и вот эти вот, как они там называются, пластины, да, направляющие, или как там, или монтажные пластины, да, ну в общем, как-то да. Смотрите, перед тем, как ехать туда, ну, естественно, я понимал, что деталь довольно сомнительного бренда, поэтому я замерил свою скобу, то есть разобрал и посмотрел, вот. Смотрите, получается у меня 10, так, ровно 10,5 получается, 10,5. То есть я понимал, что если новая деталь будет внутренний диаметр больше, чем 10,5, значит деталь будет, ну, не соответствовать. Ну и мне показалось, что она должна быть около десятки. 10,5. Второе отверстие то же самое, также 10,5. Я замерил. Ну, в общем, 10,5. А новая вот эта ровно десятка. Сейчас. Ну, даже 9,8, по-моему, да? И 10. Ровно 10. Вот. Ну, верхнее отверстие то же самое. 10. Сами вот направляющие пальцы, получается 9. 9,8. Вот самое большое сожжение, так, 9,8. Так, если здесь взять 9,9, да, ну видите, да, девяточка сошлась, 9,9. Вот, если измерить те направляющие, которые я покупал ранее, вот это был Фрэнки, у них размер 9,8, то есть они меньше. А если взять старые, те, которые у меня стояли, то они 9,9. То есть, получается, старые направляющие, они толще, чем новый Фрэнки. И поэтому, когда я поставил новый Фрэнки,
вот этот звук, он очень сильно усилился, и получается невозможно было ехать. А то, что я говорю, какой-то период удавалось проезжать нормально, это скорее всего все было из-за того, что я новую смазку наполнял новой смазкой, и пока она вот не разошлась, звука не было. После как разошлась, получается, звук опять появлялся. Поэтому я не знаю, почему-то я уверен, что проблема именно в этом. Вот. И говорю, и пробовал трассом уже подтягивать, чтобы меньше люд был, и все равно, видимо, при торможении перекашивает скобу, из-за этого происходит такой вот непонятный звук. Ну, в общем, все, ставим сейчас новые детали, ну и покажу вам, как это там люд есть, нет. На самом деле очень, не знаю, бренд сомнительный, а очень такие как бы качественно, видно, так даже входит, все очень плотно, ну, герметично. Вот, для тех, кто не знал, либо сомневался, вот есть же одна с резинкой, куда ее ставить, вверх или вниз, так вот так у нас, да, получается. Ставим именно резинкой вниз, вот, дабы, чтобы вы там не спорили, я вам схему сейчас покажу, именно с каталога, вот эта резинка стоит снизу, ну, вот, видите, да, на схеме показано. Смазку ТРВ я применил. Вот, смазка ТРВ, ну, посмотрим, как она здесь будет ходить. Вот. Так, ну все, я поставил. Люфта, скажем, практически нету. Вот сейчас я... Видите, да? Ну, то есть, если тогда он стучал, то сейчас практически его нету. Все вращается. Вот, поэтому немного прокачусь и вот позже вам расскажу, получилось в этом дело, не в этом было дело. Ну, в общем, все, увидимся чуть позже. Так, это вот старая, смотрите, люфт какой. Что так, что так. Это старая моя. Это новая, которая Фрэнки. Ну так же, да, или больше даже. По-моему, даже больше. Вот. Такой вот. Так, ну все, я проехал несколько сотен километров, ну и, как оказалось, действительно дело было в скобе, большая выработка была. Вот, из-за этого, собственно, и был этот скрип. Ну, видите, да, как бывает, все перебрало, оказалось то, даже о чем я и не думал. Ну, потому что сайлентблоки были выработаны, тормоза были стерты, амортики потекшие были. Ну, и, соответственно, из-за этого вот я в последнюю очередь только полез в скобу. Конечно, такой вариант, как восстановить ее, завтулить, я тоже рассматривал. В интернете набирал, но ни один сайт мне не попался, где было написано именно, что они этим занимаются. Было много разных сайтов, где именно ремонтируют, чинят, а вот чтобы восстановить, такого не было. Но опять же, я подумал, все равно не будет стоить дешевле, и какой они там металл туда завтулят, возможно, его надолго не хватит. Ну, а здесь вроде как новая все-таки деталь. Опять же, не знаю, насколько этого хватит. Но посмотрим, как только с ней что-нибудь произойдет, я в описании напишу, ну или там в комментариях, что какая-то проблема произошла. Ну, будем надеяться, что все будет четко. Вот. Ну все, на этом заканчиваем. Возможно, кому-то видео было полезным. Всем удачи, всем пока. Кто не подписался, подписываемся. Все, до новых встреч. Я просто похлопаю.